Всем доброе утро. С добрым утром, солнышки, человечество. Вот, давай. Что, какие у нас новости? Ну, мы сегодня проснулись. Ой, так у меня, у меня же лицо красивое. Ну, продолжай. Что с тобой, кстати, случилось-то? Я решила заниматься защитными искусствами. И вот мой любимый решил меня поучить тем искусствам, которые он знает сам. Искусство... бокса и защиты. Потому что защита нам очень сильно понадобится. Можно и так сказать. Вы желаете... доброе утро, солнышку, доброе утро, земле, матушке. Доброе утро всем добрым людям. У нас скоро будет пополнение. Вот. Да, мы обязательно снимем это дело. Давай сейчас снимем, покажи. Вот в этом местечке жиждется новая чистая энергия. Да. Да. Ну, хочу там у тебя показывать. Да все, мы сейчас собираемся уже переезжать, вот. Естественно, постоянно, короче, движение — это жизнь. Вот, приезжаем в Краснодар, там нас ждут друзья и новые приключения. Ура! Берем с собой все самое необходимое. Вот, сегодня с утра нас угостили вкусными яблочками. Вот, пришел завтрак. Угу. Вот, а также мы сегодня передали радостную энергию людям, позвонили нужным людям. А, сегодня мне еще подарят шмоты каких-то красивых, чтобы в Краснодаре выглядела как богиня. Как богиня. Мужчин уже вчера им подарили. Да, у нас тут одежда богов костюма, покажи смотри. Помните всегда, что вас окружают друзья. Мабац. Желаю, чтобы у папы моего в больнице все прошло очень хорошо. Я чувствую, что все нормально у него пройдет. Пусть он выздоравливает. Я очень чувствовала все его настроение. Помните, что если мы закрываем глаза здесь, то где-то мы точно не понимаем. Ну, а еще, друзья, всегда помните, что творцами своей реальности являетесь именно вы. Думайте о том, что вы думаете. Включайте воображение. И знаете еще что? Попробуйте в мир нести свет, добро и любовь. Любовь. Хотя бы ради эксперимента. Вы обязательно придете к соответствующим выводам. Я думаю, да и думаю, что вы тоже, вы придете к исчерпывающим выводам. Угу. Счастье есть, его не может не быть. Угу. Ну все, мы собираем спальники и отчаливаем. Угу. В общем, всем хорошего настроения. Ура! Настроение. Ура!